Отойдите. Можно одну секундочку? Разрешите. произошло Здесь сейчас подвезли с гранатометы, подвезли гранатометы, их подвезли, если надо, в ящик боеприпасы. Автомобиль привез выполнил где было было. Первую, задачу. Первую задачу, то есть дистанционно. Сейчас он, произошла выгрузка боеприпасов и вооружение, и он на, на борт машины приняты 300. И, то есть там получается уже с 300 -ми происходит его эвакуация. Он может выполнять также функцию разведки, как мы практически сказали, абсолютно в режиме, достичь одной точки. Вот эвакуация 300. -ми. А 200-х, ну, Мы говорим, у нас 200-х не должно быть. У нас должны быть с нашими оборудованными силами, максимально это только 300. -х.